Ну, Матвей, давай. Хорош. Так, что у нас тут? 11. Так, поехали. Хорош. Так. 10. Поехали. Хорош. 4. Поехали. Хорош. Так. И 12,5. Ребят, всем привет. Ланос 1.6. В общем, машину привезли на эвакуаторе. Со стуком в моторе получается и троящий двигатель. То есть двигатель троит и стук в моторе. Выкрутил свечи, посмотрел эндоскопом, позаглядывал по цилиндрам. По четвертому цилиндру, во-первых, загнут электрод в свечке, и видно, что по электроду что-то ляпало. В общем, достал два вот таких вот металлических каких-то обломка, как две окалины, вот такие вот металлические. И поршень четвертого цилиндра, соответственно, побит вот этими вот окалинами. Но опять же, не факт, что их было две. Возможно, несколько вылетело через выпуск. В общем, принято решение, вскрываем голову, а там уже дальше будем посмотреть. Итак, снял голову. В общем, вот поршень четвертого цилиндра. Вот видите, какие на нем кратера, как его побило. И получается, я когда снял ГБЦ, еще один осколочек вот отсюда снял. То есть получается 3 осколка как минимум здесь было, и 3 осколка эти колотились. В общем, со слов клиента, по данному мотору делался вроде бы как капитальный ремонт. Но если честно, особо я такого ничего не вижу. То есть по поверхности блока как бы присутствуют риски. То есть поверхность блока не шлифовалась, не равнялась. По цилиндрам как такового хона я не вижу. Ну, после капиталки, по-моему, 1030 или 40 машина проехала. То есть, не знаю, может я слепой или... То есть, ну, какие-то риски присутствуют, но... Также вот очистил поршень первого цилиндра. На нем написано стандарт. То есть, как вариант, может быть, менялись просто поршня без расточки и без шлифовки. Ну, не суть вопроса, как бы расхода масла как такового нету. По поршневой пока особо криминального ничего я не вижу. Ну, как бы поршень побит, но не суть. Так, теперь по самой ГБЦ. Да, помощник МОПС. По самой ГБЦ. Так, это у нас камера четвертого цилиндра. Вот тоже все побито. И также по самой головке я не вижу, чтобы на ней работал, по ней работал станок. То есть вот присутствуют риски, но это риски от щетки. Также такие риски, вот допустим, по клапану. То есть как-то. Вот видно, да, допустим, риски вот такие вот идут. Обычно, когда работает станок, то риски вот так вот идут. Вот так. Ну, в общем, ладно. Рассухариваю ГБЦ, рассухариваю клапана, смотрю по ихнему состоянию. И по компрессии второго цилиндра, получается, я заливал бензин во впускное окно и в выпускное окно. То есть нигде не просачивается. А почему во втором цилиндре компрессия 5, пока мне непонятно. Но опять же, рассухарю, посмотрю. Опустил первый и четвертый поршень вниз. В общем, вот такие вот, смотрите, какие царапины по стенке цилиндра. И хона как такового абсолютно я не вижу. По четвертому цилиндру, ну вот кое-где еще рисочки присутствуют хона. Также
царапинки присутствуют. Итак, пролил камеры сгорания бензином. В общем, оставлю так на ночь, посмотрю, уйдет, не уйдет. Больше всего у меня вопрос по второму цилиндру. Почему? Потому что в нем компрессия 5. В отличие от всех остальных цилиндров. Так, и чтобы окончательно убедиться, так, сейчас промерю стенку цилиндров. Точнее, диаметр цилиндра. Так, ну 78-62. Но это опять же это с погрешностью, поскольку здесь вот нагар присутствует. То есть, ну, будем говорить, грубо говоря, 79. 79 это стандартный размер поршня и стандартный размер цилиндра. То есть поршня здесь стоят стандартные. Как я и предполагал, вот на нем прям написано STD. А здесь, ну, в принципе, телефон, наверное, этого не передаст, но тут вот написано F16D и тоже STD. То есть поршневая здесь стандартная. То есть как вариант, может быть, менялись всего лишь навсего поршня и без росточки, без набивки нового хона. Так, риски какие-то присутствуют, но опять же это не хоновые риски, потому что они идут горизонтально, а на хоне они идут под углом. Так, в общем, залил масло в цилиндр, но масло стоит. На чё ж во втором цилиндре компрессия тогда? Так, в общем, рассухарю еще ГБЦ, посмотрю по клапанам, по проливке. Если ничего там не обнаружу, тогда сдерну поддон и хотя бы поршень второго цилиндра вытяну, посмотрю хотя бы на него и на состояние самих вкладышей. Так, проливка клапанов. Ну вот по второму цилиндру, вот видите, здесь, так, это хоть тот цилиндр снимаю, первый, вот второй, влажненько. Ну, в принципе, бензель уходит, но во всех цилиндрах, в принципе, одинаково. То есть, почему во втором цилиндре компрессия меньше, непонятно. Ладно, буду сейчас рассухаривать, смотреть на состояние клапанов. Очистил головку немножечко вот нагара. Так, и также очищаю клапана. Привожу их с вот такого вот состояния вот в такое состояние. То есть нагара очень-очень много. Он даже по весу чувствуется, когда клапан без нагара и с нагаром. Так, по седлам никаких дефектов я не вижу. Ну, касаемо именно второго цилиндра, все притрется, прирежется. Касаемо ГБЦ, в общем, поприрезал седла, попритирал клапана. Вот. Очищены клапана, полностью притерты. Матовая дорожка присутствует как на клапанах, так и на седлах клапанов. То есть теперь будет полное прилегание клапана к седлу. В общем, по ГБЦ вот поверхность я очистил. Отвезу ее на опрессовку. Если трещин ничего нету, обязательная шлифовка. Так, теперь касаемо поршневой. Поршня я тоже поочищал. Цилиндры подзалил маслом. В общем, хочу сейчас открутить, снять поддон, вытянуть поршень второго цилиндра и поршень четвертого цилиндра, поскольку вот так вот он побит. Вот эти вот зазубрины, те, которые к стенке цилиндра, надо поубирать, чтобы цилиндр не поцарапало. И вот так вот выглядит поддон снизу, весь в масле, весь грязный. Надо его отмыть. На сливной пробке капли висят. Так, и вот здесь вот он тоже весь в масле. Но, скорее всего, это он в масле. Там подтекал сальник на распредвале, на выпускном. Сальники на распредвале пойдут под замену, как и сальники клапанов. Так, снял два поршня и один бугель коленвала. В общем,
по коренным вкладышам такое впечатление, что коренные, ну, они как бы в стандарте, но стоят старые. Так, из того, что менялось, скорее всего, менялись поршня, поскольку достаточно они свежие, и нагара как такового на них нету. Но опять же, они просто ставились стандартные, без росточки блока. И вкладыши шатунные, скорее всего, менялись. Ну, хотя уже вот такой вот у них выработка, как бы, ну, вот если сравнить по нагару на вкладыше, на коренном и на шатунном, то шатунные, скорее всего, менялись. Так, ну, самое. Так, это у нас поршень второго цилиндра. Так, по поршню, ну, есть вот такие вот мелкие царапинки, но как бы это не критично. По кольцам полный порядок, то есть кольца вращаются, все хорошо. Единственное, замки маслосъемных колец, вот они в одной, так сказать, в одном месте находятся, они должны быть тоже разведены. В общем, буду надеяться, что клапана пропускали во втором цилиндре, и из-за этого была плохая компрессия. Ну, в принципе, другого больше ничего быть не может. Поршень в нормальном состоянии, ну, клапана, все седло прирезал, должно быть все хорошо. Так, теперь касаемо поршня четвертого цилиндра. Вот так вот он выглядит. Вот так вот он побит. Вот эти вот зазубрины надо все убирать. Но тут суть в том, что когда било поршень, зажало первое компрессионное кольцо. То есть вот если второе компрессионное ходит, то первое вот оно зажато и не вращается. Вот в этом вот месте, короче, вот так. Оно идет. Ну, в принципе, оно зажато вот здесь и вот здесь. Там, где больше всего прилетало. Так, здесь, в общем, как вариант по вот этому поршню убрать вот эти зазубрины. И очень велика вероятность, как бы можно канавку эту проточить под компрессионное кольцо, но большая вероятность, когда я буду снимать само кольцо, оно лопнет, поскольку оно здесь зажато. Тогда надо будет комплект новых поршневых колец покупать. Хотя, да. Ну, мне ничего не остается. Так я его тоже оставить не могу. Вот так вот выглядит коленвал. В общем, коленвал тоже все в стандарте. Присутствуют такие рисочки на шейке коленвала, но не критично. То есть ногтем это все не задевается. Так, разобрал полностью впускной коллектор. Вот дроссельная заслонка вот в таком вот состоянии. Вся грязнючая просто. Очень-очень сильно. То есть вот этот вот ресивер, или как оно там для газовой установки называется, или редуктор, или ресивер, не знаю, как он правильно называется, тоже смотрите, сколько в нем грязи. Вот. Так, сам впускной коллектор тоже вот весь чернющий. Сам паук впускного коллектора тоже все черное. Надо будет это все отмывать, перемывать. Так, но самое интересное, откуда вас взяли вот эти вот осколки? Два я вытянул магнитом, и один осколок я вытянул, когда уже снял ГБЦ. То есть вот 3 осколочка. Так, мое предположение, что это с вот этой вот заслоночки, с вот этой вот хлопушки. Вот видите, здесь краешек есть этой пластины, а вот здесь его нету. То есть он обломан. Скорее всего, вот этот вот краешек и есть вот эти вот 3 осколочка. Я думал вначале, что это вот этот вот палец, который эту хлопалку держит. Ну, может быть, и от него там что-то отпало. Но, как вариант, вот этой вот части точно здесь не хватает. Вот этого вот уголка. Отмыл полностью дроссельную заслонку. Вот до такого вот состояния. Здесь тоже все. Точнее, не дроссельную заслонку, а впускной коллектор. Так, вот этот вот смеситель
смеситель, наверное, он называется, таки правильно, где газ смешивается с воздухом. В общем, я вот эту заслонку антихлопок вообще отсюда вот открутил, поскольку на данном автомобиле не работает бензонасос, и машина работает постоянно на газу. То есть мне ее как-то надо будет завести. То есть при желании клиент вот это вот смеситель может поменять, но опять же это надо ехать к газовщикам. То есть я этим не занимаюсь, это газовое оборудование. Так, вымыта дроссельная заслонка полностью до вот такого вот котячего блеска просто-напросто. Так, проточили канавку на подпоршневое кольцо. Теперь кольцо вращается, во все пазы свои заходит, нигде не клинит, работает так, как положено. Также поверхность поршня немножечко шлифанули, но не сильно. Как бы кратеры остались, но, по крайней мере, нету никаких зазубрин на поршне. Забрал ГБЦ со шлифовки. В общем, сняли с нее 8 соточек. Вот так вот выглядит поверхность после шлифовки. Так, в общем, седла прирезаны, клапана притерты. То есть вот матовая поверхность на тарелке клапана и на самом седле. Так что теперь будет полное прилегание клапанов к седлам. В общем, засухариваю на новые сальники клапанов и собираю. ГБЦ собрано. Также очищена поверхность блока, очищены поршня. Так, поставил планочку и хочу померять, есть ли какой-то зазор по самому блоку. Вот щуп 5 соточек. То есть по серединке он не пролазит. По бокам тоже. Так, по поршню 4-го цилиндра таки удалось проточить канавку и не сломать поршневое кольцо. То есть теперь поршень в цилиндре шевелится. Так, в общем, поверхность очищена, поршня очищены, цилиндры немножечко смазаны маслом. В общем, обезжириваю поверхность блока, обезжириваю поверхность головки и собираю. Так, новая прокладочка. Цилиндры смазаны маслом. Устанавливаю ГБЦ. Также, думаю, стоит помыть топливные форсунки, поскольку в таком вот они достаточно грязном состоянии. Хотя топливный насос на данном автомобиле не работает. И машина постоянно ездит на газу. Ну, в школе это все разобрано. Пускай я сейчас это лучше помою, чем потом опять переразбирать это все. И вот так вот выглядят полностью отмытые, вымытые, продутые топливные форсунки. Установил ГБЦ, собрал ГРМ новый. Сейчас останется поставить дроссельную заслонку, крышку клапанов, новые свечи, новые бронепровода, корпус воздухана, залить масло, и можно будет пробовать уже ее запускать. Автомобиль собран. В общем, новые бронепровода, новые свечи, новый патрубок на систему охлаждения. Залито промывочное масло в двигателе. В системе охлаждения пока вода. Так, машина долго заводилась, потому что заводилась сразу на газу. Так, в общем, вот так вот работает двигатель. Достаточно ровно,
без строений, без ничего, абсолютно. Где-то выхлопная подсифонивает. И также сейчас будет двигатель прогреваться и будет происходить дымление, поскольку все шпильки, все болты, все смазывалось. Вот видите, дымок идет. Это с выпускного коллектора. Ну, по крайней мере, двигатель работает ровно, не троит, а это самое главное, и без посторонних звуков. Так, следующий день. Автомобиль работает, вентиляторы включились. Промываю систему охлаждения. Гляньте, сколько там всякого шмурдяка. В общем, охлаждайку не выкидывает, все в полном порядке. В общем, машина работает, и там, короче, сечет по гофре. Там гофра пробита. Такой вот шмурдяк. Приварил гофру на штанах. Сварной шов подкрасил. Поскольку та гофра, которая стояла, ей совсем плохо. Итак, автомобильчик готов к отдаче клиенту. В общем, вот так вот ровненько, красивенько работает двигатель. Без посторонних звуков, без посторонних шумов и без всякого троения. В общем, дополнительно поставил фильтр на систему охлаждения. Гляньте уже сколько всего насобирало. То есть фильтр это не лишнее. В общем, залита новая маселка, чуть больше уровня. В общем, вот такой вот нюанс по данному автомобилю. Все заключалось в том, что отлетел кусочек заслоночки, хлопушки на вот этом вот ресивере, смеситель, или как он там правильно называется, и попал в цилиндр. Но очень хорошо, что не поцарапало стенки цилиндра, обошлось лишь тем, что немножечко подклепало поршень 4-го цилиндра. Ну, как бы удалось все-таки его реанимировать, кольцо не обломалось, проточили канавку и все собрал на место, все хорошо. В общем, полный порядок. Получается, компрессию я перемерял во 2-м цилиндре где-то 12,5 уже точно. То есть во всех цилиндрах примерно компрессия теперь одинаковая. В общем, вот такой вот видеоотчет по данному автомобилю. Ну а на этом все. Катаемся, не ломаемся. Всем удачи. Пока.